Недавно у меня был сильный кашель и горло болело. Сестра мужа дала попробовать свой ингалятор, и он мне реально помог. Решила сразу заказать себе. На Озон нашла отличный ингалятор от Армеда. Кстати, Армед есть и на Валберес. Заодно взяла термометр, нужная вещь в доме, и тонометр, особенно когда большая семья. Что важно, продукция Армеда сертифицирована, соответствует международным стандартам и имеет регистрационное удостоверение. А еще производство в России, поэтому доставка быстрая и без переплат. И да, увидела у них аппарат для кислородных коктейлей, как в детстве. Конечно же, тоже заказала.